как голоса напиться твоего, того искрящегося тока, той радости, тоски истока, чар удивительных его, застыть и, не дыша, внимать, твою задумчивость нарушить, миг безысходности поймать и шуткою веселую разрушить. Слова натягивать, как луки, чтоб сбить, прицелясь на лету, нам неизвестны еще муки, тоскующую немоту. Держаться вольно, безразлично, и кто кого перемолчать. И беззащитно, безгранично услышать голос твой желать. Как голоса напиться твоего?